Окей. Базар на ноль и просто сразись со мной. Черт подери, я это сделаю, Чихару. Подожди. А ну, остановись. Мы будем базарить кулаками. Без техники. Но имеет большую, чрезвычайно большую боевую мощь. Это боевая мощь самого боевого духа. Этот придурок даже не обулся как следует. Дебилушка. Спасибо. Теперь я понимаю. Иди отсюда, когда придешь в себя. Он так и не сдался.